всем привет! Сегодня я приехал с братом на нашу землянку. Что я вам хочу сказать? Одну поганую новость. Нашу землянку нашли. Ой, сейчас я буду вас внутрь, по-любому вы будете все в шоке. Самое главное, самое, ну, бля, ну, даже слово не короче. И это украли просто, ну, бидво, Что еще можно сказать? Это по-любому церковь. Церковь. Серб. Я его найду по-любому, ездит, я знаю, кто это по-любому. Бо там есть Проход какой Вин делает. Вин проезжает посадки, вырубляет. Вот это все проконер можно так назвать. Я его часто бачу в селе, Вин проезжает по моей дороге. Так что я его найду и по-любому соберу свою вещь. Ту, что Вин украл с нашей землянки. Посмотрим внутрь, посмотрим, что Вин украл. Друзья, взял с собой Тоси. Она бегает. Хочет кто-то меня настроение поднял? Тоня. Уже я их по кто помню, когда мы березовый сок собирали. И когда она была маленькая. Сейчас вот такая... Так все, ребята, спускаемся с землянку. Хоп. Я думаю, что вы уже по этому пепелу поняли, что украли. Это конечно что печка. Кстати, у нас тут ополовилась. Вот земля по стенке упала. Вот, украли нашу печку. Да. Просто быдло пришло, украло, самое строй ничего не может. А что ж чуже поломать, поднасрать може. Понимаю вот это Виталика Игнутьюка, вин тоже много чего строил. Просто приходил его ломали. И свет, кстати, тоже украли. Да. Жалко. Кто помнит, сколько мы сюда приходили, строили. Вот это все, скики воспоминания с этой земляночкой было. Взял. Мы здесь ночлка зимняя, начелка летом. То есть фотки старые. Сейчас, кстати, вставляю в кадр их монтаж вам потом поставляю. Так, давайте сделаем такой переходик небольшой до да, фоточек. Сегодня, если вы все Патчи. вот так вот да сильно обидно сильно но и по-любому знаю кто -то. так что я вам уже казал то что ездит на ниве зеленый кто сервки, то можете до него 5 тоже как бы поговорить зачем я так сделал Ну, я, зайду, проїжджає. Чи, дороги, я говорив, жажу, його знайду, він Ще Честь мою дорогу я говорил. И потім потом його. его. По-любому дасть, Я по-любому соберу свою печку у нього. Ми якраз, Ну, так що наша землянка отак так от. Хто хоче сюди сюда Я якби не буду, ну ви вже розумієте, там, де він той тот Уже по сырке по любому слухи підуть. Що там там землянка, там отак так строю. Кто эту землянку, что мы с братом камни, вот и мы красиво вторую землянку возле ручья мы делали, и тоже поломали. Я тоже, кстати, знаю, кто это. Вот. Ну, уже казать не буду. О, слемак. Ох. Фу, блин. Вот так вот. Да. Ну, она вообще начала уже гнить. Как бы, типа... Ну, ребята, кто хочет, сюда будет приходить. то вы знаете, может, найдете. Я соберу, самое главное, с собой все вещи. Сейчас приду. Давайте, ребята, растопим костерчик. Ну, вот так вот. Еще надо бы депо собрать. У нас вот компотчик есть. Варенье мама делала. Я с собой брал. Что-то такие. А, печки дрова. Ну, дрова, кстати, не украли. Не знаю. Вот, качалочка маленькая. Вот так вот, друзья. Так что давайте выйдем на улицу. Растопим костерчик, Сыграемся. Ай. Бо. Человечек попять за собой сахара такое. Так что вот так вот хейтеры поломаю нашу землянку. Мне тоже обидно. Так что давайте уже растопим костерчик. Кстати, собой аккумулятор. Вот. Его просто значит и разломали. Так, конечно тут сейчас сыра. У нас морозик был небольшой. Так что это думаю последнее видео с этой землянкой. Я уже буду строить новую. Вот. Даже не знаю, как назвать это видео. Вот. Так что вот так, короче, друзья. Даже слов просто нема. Те сами слова. Так, сейчас соберемся. Таня, ну что ты бегаешь? Вот, вот, вот. Ай. Так. Аккумулятор зря с собой тарабанил. Я взял с собой кружечку свою. Сейчас растопим, думаю, костерчик. Хорошо, хоть мы с собой лопаты, топоры пособирали, а то, в принципе, бы мигли найти. Вот там дальше есть. Про этом дрова сейчас собираю. Мы на мотобочке приехали. Мы думали, как, получается, он сюда ехал. Говорил, что бачу проход возле нашей землянки. Я думаю, давай приеду, посмотрим, что там. Смотрю уже все, понятно. Пружуйку, Оп. и пнема. Так что сейчас соберу дровишки, растоплю костер. Я растоплю. костерчик. Дым. Все. Так что сейчас будемо ставити кружечку. Я такую водичку взяв Кружечку. Так костер начинает тухнуть. Сейчас еще підправимо, растопим, хорошо. Потом будем собирать 20 землянки. Друзья, поставить дым, вода летет, блин. Вот все, кружечка стоїть чайочек, пусть варится. А мы сейчас пойдем в землянку, раз снимать все оттуда, собирать с собой. Вот, Ху -ху -ху. Кстати, надо будет этот волокон собрать. У меня машина есть. Мы туда будем ее так. Коврики надо тоже пособирать. Одеяло все. Коврики нужны. Опа, сюда их. Так что давайте сейчас я установлю камеру здесь. Так чтобы поснимала. Хорошо было видно. Оп. Надеюсь, нормально. Все, давайте пособираем. А я так поснимаю. Соберем. Так что давайте, ребята, будем собирать. все. Так что сейчас будем это все выносить с нашей земляночки. Все эти вещи я закатаю все в одне. Так что сейчас установим камеру, думаю, сверху. и все, вещи как бы мы пособирали. Дымочек. Отлично. Так что, так что там, опа, потухло сейчас нужно Горяченькие. Берем соберем эту сетку и поставим на уголечки чай нашей пусть варится и рябчик бегает довольный да рябчик ты довольный не хочешь пить до хозяина все ребята поехали Сейчас будем делать чаечек, попьем. О, горяченький. То, что нужно. все берем. Так, я как поставить, чтобы снимала камера. падая О, все. Чаечек у нас есть. Сейчас сахарочка засыпаем. немного и чаечек. Так что, ребята, это наше, думаю, последнее видео. Занять смысла уже возвращаться. Так что вот так вот. Всё. Сейчас попьем чаечек, пособираем все вещи и можно будет, в принципе собираться до дома. так, Оп. Оп. так что пьем чаячек. все, друзья, друзья, чай заварился. да, обидно, конечно, то что земляничку поломали. То, конечно, пьючих. так, тосик себе ты тягал, конечно? Да, вещи сейчас пособираем им. Что там? Одеяло это все. Одеяло возможно, оставим, нахер, она нам нужно. А такие главное, я потом буду строить еще новую землянку. Так что вы не забудьте, конечно, чтобы подписаться на канал, поддержать меня. У меня есть одно а хорошее место. Там жодной ноги чуть-чуть не было. То я думаю, там начать копать. Небольшую, такую маленькую. Коврики есть. Так что так, запьем чайочек. Все, друзья, самые главные вещи мы пособирали. Так что вот так вот получается чайочек попыли. И будем собираться до дома. Пособираем с собой коврики, вот это все. Деки вещи поставляем здесь. Потом уже приедем сюда, еще на доски буду с пола пособирать. Они хорошие, их жалко оставлять. Так что так, друзья, подписывайтесь на канал, ставьте лайки, пишите комментарии. Вот это все. И всем пока-пока.